Вот мой главный помощник. Да, Мурк? Привет. Ты пришел помогать? Молодец. Вот, короче, для чего снимал краску? Краску снимал для того, чтобы найти лаги. Вот, грубо говоря, вот здесь вот, да? Как ты определишь, где эти гвоздики? Тут же гвоздями все. Вот, делается что? Что я сделал? Приблизительно, вот в этой области начал нагревать, снял краску, вот она, вот он. Получилось прямо на самом краю пробитый гвоздь на лагу. Понятно, что там стяжка пола, все такое, но это очень, очень грязное дело, я имею в виду пыльно, грязно, шумно. Очень много затрат, постройка у нас старая, это будет, опять же, лишняя нагрузка на перекрытие, поэтому решил все-таки дерево оставить. Для того, чтобы перекрыть вот, ну, в детской, да, вот я делал полы, купил фанеру, 1,5 на сколько-то, я уже не помню, не суть. В общем, в Норильске, если это покупать, то, грубо говоря, на одну комнату, ну, вот небольшая комната, то около что-то $1000 у меня это стало. Ну, в среднем. Вот. Опять же, это окромя работы. Окромя работы, это чисто материал, это фанера 21 толщина. Так, теперь я отвлекся. Нашел вот эти вот гвоздики пробитые. И начинаешь протягивать. Вот он. Протянул здесь, здесь. И пошло. Вот оно. Поехали дальше. Опять-таки, вот можно определить, попал ты влагу или нет. Сейчас, секунду, покажу, каким образом. Так, смотрим. Вот оно. Я не знаю, каким образом вот в советское время это делали, но вот влага почему-то идет именно вот наискось. Здесь вот я ее нашел, это 100%, это она. Сейчас покажу, каким образом это вот. Ну, я вот, допустим, я убедился, что это, ну, я правильно протягиваю полы. Смотрим. Таким вот макаром. Поехали. Я пробиваю доску. Сейчас, секунду. Теперь беру саморез черный по дереву. 76 длина. Доска у нас 40-ка, по-моему, идет. Так что еще 36 миллиметров у вас должно зайти влагу. Так, смотрите, пробил, да? Пробил этим сверлом. Я не знаю, насколько сверло, так минимальное. И ты, вот, допустим, я уже чувствую это, то, что вот, ну, пробил доску, и дальше вот это идет, ну, то есть вот провал, как бы, да, и ты идешь дальше. Вот. Теперь бывает такое, что, ну, непонятно, пробил ты доску, ну, попал ли ты влагу. Каким образом убедиться можно? Смотрите. Идем. Вот она, уже заскрипела, да? Дальше, погнали. Все, вот он встал, ты его больше не провернешь. Либо ему башку с это свернешь, либо ты его больше не провернешь. Если ты не попадаешь в влагу, сейчас, секунду. Если ты не попадаешь в влагу, вот, смотрим, вот, рядом, да? Ой, слетело. Если ты не попал, попытка номер 2. Поехали. Вот он. Все. Вот он идет туда-сюда. Он проскальзывает. Тупо проскальзывает. Все. Так что, для того, чтобы убедиться, да, вот мне вот геморройно было найти вот эти вот гвоздики. Я их нашел. Вот там. Поставил уровень наискось.
Почему-то на эскизу идет лага. И все, протягиваю. По идее, если бы у меня здесь все было видно, где лаги, допустим, да, или я хотя бы приблизительно с кем узнал. Тут вот в эту комнату, я не знаю, ну пару часов, ну это вот так вот за глаза хватило. Я бы ее уже сделал. Я имею в виду хотя бы, ну, протянуть. Полы я бы протянул. Такие вот дела. Спасибо за внимание, до свидания.